вами Даня, это мой новый проект, часть 2. Столешница в мастерскую. Сейчас будем пилять четвертую ножку. Буду пилять. Оператор от Бога. Конечно! Марик Николенко. Здорово, братаны! Сборку я буду делать дома. Это будет третья часть. Аж сосной запахло, вообще класс. Ну да. Как ты ровно пиляешь? Вообще мощь. Даже мало. Мабуть, отак це все дело. Все. Итак, мы уже отпиляли еще одну ножку. Две ножки. Три ножки. Працює так, як потрібно, і все гаразд. Ну, а далі будемо знайомитися завдяки пісні від Інгрід. Також з'явиться Пінк, Столешница. Соня Кей, і все це в ефірі Авторадіо. Доброго дня. Боковушки. Вот одна, вот вторая. Доска 40-ка. Этот брус 20. Нет. 40 где-то на 35. 20 на 10. И это 20 на 15. Два штуки.